музыка, ты играл на скрипке, я в глаза ему глядел. Я не то, чтобы любопытствовал, я по небу летел. Я не то, чтобы от скуки, я надеялся понять, как умеют эти руки, эти звуки извлекать из какой-то деревяшки, из каких-то грубых жил, из какой-то там фантазии, которой он служил. Да еще ведь надо в душу к нам проникнуть и поджечь. Отчего с ней церемониться, чего ее беречь? Счастлив дом, где пенье скрипки наставляет нас на путь и вселяет в нас надежды, остальное как-нибудь. Счастлив инструмент, прижатый к угловатому плечу. Почему благословению я по небу лечу? Счастлив тот, чей век недолг, пальцы злые, смычок остер, музыкант, соорудивший из души моей костер. А душа уж это точно, ежели обожжена, справедливей милосерднее и праведней она. Справедливей милосерднее и праведней она.